Вот тут еще один момент. Вчера схему, в общем, выложил я. Контур заземления, то есть 0, я подключил на плюс конденсатора. Не на минус, а на плюс конденсатора. И еще такой момент. В общем, когда выключаешь, там катушка Тесла у меня висит. Когда выключаешь мультиметр, оно растет. Потом включаешь, падает, в общем. То есть вчера я отвлекся, выключил. 68 вольт было. То есть когда замкнул, тут вообще у меня искры конкретно полетели, блин. 32,6, 32,5. И потихоньку слетает, в общем. Вот сейчас замыкаю. На 0 слетело. При включенной мультяшке, в общем, до 15 вольт, до 18 вольт. Туда-обратно как-то. Ночью вообще ничего не было. На 6 вольтах стояло. Вот оно днем работает, заметил. Когда солнце светит, солнечный день, видимо. На закате вчера 68 вольт включил, было 68 вольт. Как-то так. А ночью, ну, слабенько. В общем, работало как-то не особо. В общем, вчера перепутал тут. В общем, контур надо на плюс конденсатора. Лучше работает. Ну, сейчас, если... Сейчас уже 3 вольта. 3 вольта. Если выключить, то как бы налетит опять вольт до 30, до 40, там, до 60, не знаю. Как-то так. Эфирный ветер какой-то работает.